Это еще есть вопрос. Знаете, что это такое? Картинка. Да, это зарисовка. А вот это. Это фотография. Чего? Зарисовки, походу. То есть получается, зарисовка более древняя, фотография более новая, так? Я не сравнивал, еще раз покажи. Ну, бывает. Это знаете что? Это палац Мазепы Ивана, который расположен в э, селе Ивановое. Ивановское, как оно там на вашем, на российском. А я не знаю, где это вообще, что это, о чем речь? Это Курская область. Село Ивановское как раз вот возвращается к родной гавани там палаты Ивана Мазепы размещены я понял, псошник, давай ты кому-нибудь на уши другому при... при... да? не понял мою неудобно, правда мой когда вы отбираете чужие земли и палаты исторические исторические... историческую культурную испанщину неудобно ж сам откуда? с Киева? неа если со Львова місто Містосуджа. Знаете такое? Какие ви веселі, ребята. А сам, что не там. В смысле, я ж вам говорю. місто Суджа. Український город. з 1661 року основан українськими козаками сумського полка. Со сотні сотні, извиняюсь, сумской сотни. В 1897 году 60% Украиноязычные, Представляете, за 200 лет больше, чуть больше, 200, почти 250. Спокойно себе украиноязычные доминировали. История интересная суд же, однако. Не так ли? Наверное. Будет еще интересней. Да, да. Это я не поспорю. Кстати, есть соседнее село, ну, точнее, не соседнее, но, в принципе, недалеко. Называется Ивановское, Ивановое, да, Ивановое, то есть. Ивановое, это значит, принадлежит Ивану, логично. А какому Ивану? Иван Мазепе, Это он основал, ну, это было его как персональная там резиденция, и до сих пор сохранились палаты. Едьмана Ивана угу. Мазепы. До сих пор, ну правда, часть маленькая, но все же. Видите, наши украинские исторические памятники остались на оккупированном. Понял, Зепах. понял. Че тебе, 18 есть? Ох. Интеллект. Интелли... Интеллектуальные вопросы у вас пошли, вижу. Не, ну просто. Это... Такие, жизненные. Жизненные. За душу берут. Не переживайте, мне уже намного больше 18. А, -а, а, то есть ты уже готов родину защищать, да? Да, видите, я же говорю в суд же. Уже в суд же. Уже мы будем использовать валюту обмена. Знаете, валюту обменник, как работает. Ты переносишь ему одну валюту, например, евро, чтобы обменять на доллары или рубли на гривны тоже, кстати, ну, обычно, блин, зачем они нужны, это мусор. Ну, Честно. да, сейчас, сейчас в основном там Харьковская, так. Мелитополь, там, чепуха. везде рубли уже. Чепуха, знаете, как в Руси, была гривна, целый слиток серебра, раз, два, стрись, Три куска гривны – это рубли уже, рубленая гривна, рубль, рубленая – это вот, как раз, видите, курс почти не изменился, один к трем, поэтому и менять гривну на рубль один, ну, такое. Так что, в данном случае, валюта у нас Курск, Луганск, Белгород, Донецк. В принципе, думаю, думаю будет... Плюс, плюс, кстати, бонусом пару сотен сорочников пленных. Вот. Получается... Неплохой обменник. также. же? Ну, я вижу, у тебя, дружище, ваших-то в плен не берут. Ты Что в у кого болит, тот о том и говорит. Есть такая давняя исконно московская пословица, слышали? Слушай, я вот, ну, смотри, я начинал общаться вот как раз с Украиной также в чат рулетки все говорили, и говорят, я могу выйти на улицу и заорать там Зеленский. <свист> Можешь сейчас выйти на улицу и заорать Зеленский? А зачем? На площади. Ну просто. Мотивация в чем? Ну, просто такой. вообще просто заорать, выйти и что-нибудь заорать на улице. А, просто? Или ты из дома не выходишь? Просто выйти и заорать? Вы думаете, что я похож на сумасшедшего или что? Чтобы мне просто выйти и заорать? Да? Не, ну если у вас там в России это считается нормой, то ну как бы нечему удивляться. Ладно, я все понял. Что у кого болит? то о том и говорит. Чудесная о, пословица, подходящая реально к каждому московиту. Как ведут себя эти варвары, ты можешь заключить даже из того, что все, что бы они ни говорили, они считают неизыблемым и твердым, и более того, они не позволяют возражать себе, но говорят необдуманно обо всем сразу. Бросается то туда, то сюда, смотря по тому, что придет им в голову. Чудесные слова якобы Ульфельда 1578 года издания, когда он в Москве побывал и увидел этих барбаров. Как видим, вообще-то 500 лет такой, довольно такая большая дата, но что-то все без каких-либо... Допишите, что там я хочу сказать. Добрый вечер, Харни Здравствуйте, православный человек. Здравствуйте. А ви свідки будете? Як вас звати? Місто суджа. Україна. Є А мене. Місто суджа, це, це Росія. Та ні. А хто заснував місто суджу? А хто що? заснував Час, місто суджу? Первославою. Хто <laughs> <Хуще обла. laughs> заснував місто суджу? Часом не українські козаки в 1661 році. Часом. Не в 1897 році, коли провели перепис, там домінувало українське населення, україномовне, більше того, україномовне. Часом не в 1926-му, коли провели перепис якраз Шуджанського району, там домінували українці. Ви що? Повчіть історію, не позорьтесь тут. Це етнічна, етнічні землі українців, які відносяться до Слобідської України, до сумського. Сумської сотні ось. Тому, ну, повернулася в рідну гавань, можна сказати. Давно ми не бачили її. Навіть колись була столицею Української Радянської Республіки, створеної штучно більшовиками. Ну, бачите, цікава українська історія. До речі, бачив таку цікаву річ, що там написано в 1918 році постанова вийшла. Ради міністрів про прилучення до певних українських губерній повітів Могилівської, Курської, Воронівської губернії, які нині долучені до української держави, 14 серпня, до речі, ось буквально уже річниця. Задля порядкування повітами Могилівського, Курської, Воронівської губернії, які нині приучені до української держави, повіти ті прилучили до нижче зазначених українських губерній: Гомельської, Могильовської губернії, Путивельській, Ярильській, Курської губернії, до Чернігівської губернії. Друге, Суджанський, Гайворонський, Білгородський, Корочанський і Новокосинський. Новоск Новоскольській Кузької губернії і Валуйській, Воронівської губернії, до Харківської губернії, і третє: повіти Ейчицький, Пинський, Мозирський, а також волости сусідніх повітів Мінської губернії. З'єднати з, з Полісь... Поліський округ з адміністрації центру музеї за голову ради міністрів, сенатор Ембаселенко, міністр внутрішніх справ Ігор Кістяковський. Це, власне, до української держави Суджанський. Район приєднувався 14 серпня 1918 року. Бачите, яка українська історія в міста Суджі? З самого початку до самого кінця. А до речі, що означає суджа взагалі? Як перевод... перекладається? Як перекладається місто Суджа? Як перекладається місто Суджа? Звук виключу, а ти О, що, дя... що, А що таке? Трошки психанув дяденька, коли почув таку не, незаручну правду. Місто Суджа це буквально з татарського су, це вроді вода, там, потік ну, взагалі-це татарська назва. Хоча. Як писав один один джентельмен в 1850-х роках, учитель суджанського уїзновучилища Ніколаєв в записках о суджанському єзді Курської губернії, то він там трактувався так, що цитую, «Составитель записки пише, що суджа основана по на попей на місці Древній Свободи, принадлежавши видшому із Орди монгольському князю судже. Достоверность этого обстоятельства каждый может отрицать или подтверждать, но нельзя не согласиться в том, что слово Суджа звучит совершенно не по-русски. Это пишет уже историк Бабин в 2015 году в работе про, суд, про историю Суджа, основания этого города. И далее в записке говорится, что Суджа находится на месте древней войсковой свободы, впоследствии сотенного местечка сумского полка, а построена она... На середній татарської сакметрі з дороги вишедшим около 1645 року жителями Задніпровської України. бачите, що пише інтересного. Зразу два чоловіка проте. Ну, так що? Що означає місто Суджа? Чекаю, поки я зараз не буду нічого говорити. І потім включить мій звук, щоб сказати мені, що він мені виключив звук. Зараз я мовчу. Так. Зараз подивимося. Інтересно, кому ти я тебе говорю, я тебе звук виключив, я тебе все одно не слышу. А кому ти розказуєш? <рес> ти я розказую, товариш, дорогим моїм підписникам, яким цікава така інформація і істерика ось таких. Православних московських людей. На Московії православних е, не дуже багато. Так що, поки ви вістелі ці б'єтесь, у мене є цікавий, цікава цитата, яка раз коли точно заснована, ким місто суджа. и баби российские историки Каливетковской области в работе 2015 года вышес Суджа и Суджанье в отечественной и зарубежной истории и культуре сборник статей материала истории основания города Суджи на странице 90 пишет вторая половина 17 века была на южном побережье Московского государства во имя массового переселения мало российского населения с территории речи Посполитой это переселение было обусловлено многочисленными притеснениями которые терпели малороссы Речи Посполитой и одновременно призывом московских властей к переходу в свое подданство. Московское государство было заинтересовано в том, чтобы совсем недавно вошедшие в его состав земли Дикого Поля, Дикого Поля, то есть части современной Курской, Белгородской и Воронежской области, видите, что называлось Диким Полем, были заселены близкими по вере людьми, пришедшими под опеку московского царя. Переселение не было стихийным. В это время в среде Черкас рождается новый вид деятельности – осадчий, Осадчими обычно становились опытные черкасы казаки, которые в надежде впоследствии занять высокую должность атамана, старости или казачьего головы, обладая определенным авторитетом, организаторскими способностями и, как сейчас говорят, харизмой, могли уговорить большую группу людей из разных мест Речи Посполитой покинуть родину и перейти в подданство московского царя. Видите, как это такое предисловие, можно сказать, к тому, что дальше он напишет про точные, конкретные основания места Суджи. Вам продолживать? Зараз еще расскажи, что ему не выключил звук. смотрите, он сейчас отработает свое, он, видимо, из Цепсо, отработает сейчас свое и сольется. Я из солил. Да, давай. Давай дальше, продолжай. Я слушаю тебя. Давай, давай, давай. Uh, давай до, речі, дальше. до речі, так, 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 так. Дивіться, я для давай. вас один нюансик поставлю. Дивіться, давай, ось. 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 Ага. Ось цей нюансик. Це щоб понятно. вам було веселіше. А, а слухай, а ти погоди, а погодь, погодь, у мене за тебе питання. О. У мене за тебе питання. Проснувся. Оці хасічка, ай ти. все, що твориться на Московії, це все от в цій людині, оце вся Московія в цій людині. Страница 93. Мы полагаем, что малороссийские переселенцы, стоявшие в марте 1661 года на Пстле, еще некоторое время потеряли на согласование место строительства города, но вероятно всего к лету того же года его сооружение было начато и продолжалось уже в наступившем 1662 году. Таким образом, можно смело утверждать, что город Суджа основан в 1661 Году. Вопреки мнению, о постепенном заселении Суджи, изложенному в анонимной статье Исторической заметки о городе Суджи и его уезде, опубликованной в памятной книжке Курской губернии на 1894 год, мы на основе обнаруженных в РГД документов смеем утверждать, что свыше тысячи малороссийских переселенцев по предварительной договоренности были собраны из различных мест Речи Посполитой и пришли в 1661 году на речку Суджу к месту их нового поселения одновременно. Именно поэтому среди них и находится Сачи. Он должен был спланировать и организовать переселение такой большой группы людей. Поэтому мы не отрицаем и того, что в последующие годы население Суджи пополнялось малороссийскими переселенцами, но уже не в столь значительных размерах. Такой вывод, например, можно сделать из чего бытной 1665 года попа Архангельской церкви Суджи Лаваринтия Захарова. Цитата. В прошлом государь в 1662 году пришел я богомолец твой на твое царское имя с дальнего государева черкасского города с Поднежина и с своими детьми духовными в тот твой государевый новый город Суржу И почал я строить в городе Суджи дом Божий, твое царское богомолье церковь Архангела Михаила. По переписи 1665 года мы знаем, что из Нежина в Суджу переселилось 152 человека. Представляете, полностью основан украинцами, и там дальше живут украинцы. Видите, как интересно. А что это, так неудобная правда, да, получается для вас? Что, не хочется? слушать. Нет, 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 нет. Вы бы лучше поинтересовались, что у вас происходит в Курской области, что собирается в авиа... собственных людей. Вот тогда бы было бы что-то поинтереснее. А так? <свят> <свят> вот есть ли смысл реально общаться с подобными экземплярами, кроме кроме как приводения каких-то интересных цитат. Думаю, никакого. Железобетоном. Еще и бан получил, наконец. Прекрасное зрелище. Эх. У них там Курская область захватывается, а они вот это поют. «А тушка, земля, чи, они радуются, вот это Россия. Это Россия! Россия, да. Вы там в Курской области не этот... Как-то не, не, не соболезновать идти гражданам своим. Мы поддерживаем свою страну. Танцуете, тут поете. А что нам на войну идти? А ты как будто плачешь, когда ну, у тебя, ну, у тебя, а у тебя помогать, Хотя не войне, войне, Хотя помогать, хотя бы соболезновать. Гуманитарочку хотя бы какую-нибудь. подвести. Не на войне, самый умный вы, типа? вы много, кстати, помогли гуманитарочкой? Повтори, а ты-то ты, -то, ты -то откуда знаешь, помогали мы или нет? А что вы так сразу оправдываться начинаете? Видно же, что не помогали. Я тебя спрашиваю, наоборот, что ты взял то, что мы не помогали. А вы покажите, чем вы помогали. А как мне а тебе показать? Что, а ну смотрите, что, что смотрите, я смотрите, как это работает. Когда вы что-то берете, помогаете, вы там есть э, фотоотчеты, есть видеосъемка, как вы вот эти все вещи передаете. Да, сейчас на, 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 на поле боя <говорит> сейчас поедем. И это, это занимает несколько дней, если что. <говорит> я деньги перевожу. <говорит> да. <говорит> Обиделись чуть-чуть. Малеха. Добрый а вы, вечер. А вы помогаете койчанам? Еще раз. Помогаете койчанам? Нет. Почему? Так сложилось. Ах, грустно. Сограждане все граждане все-таки. Как же так? Стоите у девушек они тоже там что-то сидят, веселятся, поют что-то, подпевают. Так вроде это не их сторона. Печальное зрелище. Почему печаль? Ну, потому что это трагедия, или нет? Ну, не знаю. А? Для каждого по-разному понятие это трагедии. Ну да, кстати. Это я тут согласен. Я тут согласен. Потому что некоторые называют это освобождением Курской Народной Республики. Один твій лайк це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайком та підпискою не тільки на Ютуб, а й в телеграм-каналі, щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Слава Україні!